выставки проходят в Москве, в Твери, были выставки в Манеже, в ЦДХ, Центральный дом художника. Вот. Была выставка в Квебеке, но это очень давно. А так работы находятся, наверное, во многих-многих галереях и в частных коллекциях по всему миру. Перечислять бессмысленно. Наверное, я кончил этим заниматься, там, коллекционирую своих почитателей лет 10 назад. Работы здесь, наверное, за творческий период с 2009 по 2013 год. Как отбирали? Отбирали то, что хотели предоставить на выставку. То есть мы давно планировали здесь сделать выставку, но вот собрались только в августе этого года. Какие работы? Работы совершенно разноплановые. Вот. Те, которые хотели, те, которые привезли, и даже часть еще не вошла. Здесь есть ряд этюдов, представлены, которые я писал в Крыму в прошлом году и года два, наверное, назад. Вот. Ну и так творческие работы наши, моей супруги. Я люблю вообще на натуру ходить, очень на этюды. Это моя любовь, но, к сожалению, не всегда получается Приходится часто работать в мастерской. К сожалению, вот, этюдов сумских нету. Ну, мы исправимся, это, я надеюсь, не последняя выставка в городе суммы. И приедем, попишем обязательно. суммы окрестности. Здесь есть один этюд, который я написал в прошлом году, но это берег в Сла, рядом с моей родной деревней Вылыка-Чернечина. Две творческие личности счастливо уживаются. Иногда бывают споры, но вообще мы иногда даже и корректируем друг друга. Вот как у крыникса художники, иногда даже некоторые работы мы вместе творим. Ну, как-то что-то кому-то, кто-то что-то подскажет, ну, обсуждает. Конечно, это интереснее и полезнее для работы. Я думаю, что Андрей Викторович стал писать, может быть, больше немножко мягче как-то в живописи, а, хотя он у нас прекрасный цветовик, и я черпаю у него цветовые отношения. Я больше рисовальщик. Так что я думаю, что мы как-то оба друг у друга что-то до да, черпаем.